багато людей замовляє ці вакцини? Ну, спрашивают вакцины, но под заказ очень редко. Нет, нам не привозили. За словами заступника директора обласного лабораторного центру Володимира Жданова, люди з групи ризику можуть зробити щеплення, звернувшись до свого лікаря. Приказом Министерства здравоохранения для взрослых разрешено проведение прививок это контингентом, это педагоги, работники образования, работники системы здравоохранения, студенты и работники так называемых силовых структур. Это национальная полиция, армия и так далее. Значит, эта вакцина бесплатная, при наличии ее взрослые могут быть привиты. В области вакцины достаточно, вакцина есть, поэтому если вопрос решается о необходимости проведения прививок, необходимо обратиться к медицинским работникам, к врачу, и он назначит проведение данных прививок. Наразі на кір хворіють 27 дорослих та 21 дитина у місті Лисичанськ, Кременському та Старобільському районах. Ще 120 пройшли профілактичне щеплення. В настоящее время больні, в общем, всі госпіталізовані, часть з них вже пролечена, виписана. І ми настоятельно рекомендуємо тих, які не мають прививок, значить, провести ці прививки.